Мої вітання глядачам телеканалу Ради ефірі програма Власний погляд про можливі сценарії розвитку ситуації на Донбасі? Ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Пасхавером, відомим українським економістом, президентом Центру економічного розвитку. Я вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. І дійсно, якщо говорити про можливі сценарії, як розвиватиметься ситуація на Донбасі, то настільки може вплинути на цю ситуацію і як він може її змінити останній указ президента, який яким практично передбачено, що ці території не будуть. Дотуватися території, які не не знаходяться сьогодні під контролем України, не, не будуть дотувати ці території, і практично їм відмовляють в соціальних гарантіях, тобто виплати пенсії на дітей і інших таких моментах. От як може змінити ситуація? Як ви прогнозуєте? Ну, во-первых, треба представити собі наскільки це раціонально, якщо mm -hmm. uh, ви значить мені борщів удивила пози, в позиції позицію Росії в цьому смислі. она скажет, что это нехорошо. Украина, независимо от того, что там э, вооруженные лица захватили эту территорию, неопределенного так сказать, состояния захватили эту территорию, вам все-таки следует э, ее содержать и платить. Это вызвало у меня, я вам скажу, колоссальное удивление. Я себе вообразил. Как, скажем, Гитлер захватывает Украину в 1941 году, звонит Сталину и говорит, ну да, я ее захватил, но ты будь добр все-таки, содержи этих людей, плати им и так далее. Поэтому это свидетельство для меня, сама эта ситуация, свидетельство о какой-то неполноценности, о извращенности русской политики, такой, я бы сказал, бесстыдности. И первое, что я подумал, что такое требование со стороны России – Сигнал, опасный сигнал для будущего ее элиты политической. Вот это первое. То есть это неестественно. Если оккупирована какая-то территория, то оккупационная власть всегда и в норме отвечает за эту территорию во всех отношениях, поскольку она осуществляет организованное насилие, то есть она монополизирует насилие на этой территории, поскольку она и, и, это и есть концентрированная власть, это и есть первая функция государства, она должна осуществлять все остальные функции, связанные с жизнедеятельностью этих людей. Теперь это, так сказать, Но Россия в общем, не вважает себя такой, что она оккупировала территорию. А дороги. я не говорю о России. Я говорю, вот есть некая вооруженная власть, которые оккупированы, она, ее можно считать э, властью какой-то, ее можно не считать властью и говорить, что они же ничего с ней нельзя сделать, это бандиты. Тогда я могу сказать, но Россия же патрон этих людей, потому что она снабжает их оружие, она снабжает им всем необходимых, и она то власть точно, таким образом у нее возникает обязательства по поводу поведения этих людей. Так что, если не эти люди не в состоянии осуществлять власть, то Россия должна осуществлять власть на этих оккупированных территориях. Это, так сказать, с точки зрения э, традиций международных. А вот что касается да. Украины, поэтому неестественно требовать от Украины, она не имеет возможности осуществлять э, вооруженную э, власть на этой территории. У нее нет, э, не может быть обязательств э, по отношению к этой территории. Это с одной стороны. С другой стороны, существуют некие гуманитарные соображения. Я бы сказал так: да, мы не, Украина не, не, не может и не, и не должна датировать, скажем, соответствующие предприятия, или не может и не должна датировать соответствующие государственные функции на этой территории. Пусть это делают те, кто занял эту территорию. Но есть обязательства социального характера. Это э, люди, которые ну, не трудоспособны, это дети. Их матери это пенсионеры, значит, пенсионеры ну, пожилые люди. Здесь есть гуманитарный вопрос. А он заключается в том, что у, России, у нас, у Украины есть по отношению к ним личное обязательство. Но тут я могу сказать, и я поддерживаю наше правительство, я могу сказать, что у нас нет фактической технологической возможности это осуществить если мы не если это власть это если не являются властью организована то с кем мы должны работать кто будет операторами кому мы можем доверить даже передать эти деньги значит это это невозможно это технически технологически невозможно поэтому я считаю что позиция украины проста и она в рамках гуманитарных обязательств должна способствовать переезду в украину всех тех, кто нуждается в этих выплатах. И способствует даже тем, кто, например, по какой-то причине не может физически это сделать. Она должна этому способствовать. Те, кто не хочет переезжать, но ну, тогда она освобождается от обязательств по отношению к нему. ну, действительно, если анализировать ситуацию, то она Кожен наступний сценарій гірший від попереднього через те, що платити ми не можемо, оскільки ніхто не може забезпечити гарантії, що ці гроші потраплять до тих людей, кому вони ну, на, нараховуються, і з іншого боку, не платити, ніби також є соціальні зобов'язання перед тими людьми. Ну, я справді не складається так, що от ми практично відрізаємо ці території. Uh, вот на ну, мы не угу. должны мы, не, мы же не берем никаких на себя обязательств по независимости этих территорий мы говорим о том uh -huh. что у нас нет операторов которые бы могли работать поэтому то есть мы значит эта территория оккупирована что значит разве когда мы говорим что эта территория оккупирована мы говорим что она не наша нет мы этого не говорим она временно оккупирована и возникает Но официально это... так, такого статуса, что эта территория ее тимчасово окупована, нет. Вот, окремый... Значит, я не юрист. Угу. И у меня много вопросов власти, почему они официально играются в эту игру. Почему это называется антитеррористической? Это, это для меня непонятно. А почему они не объявляют хотя бы в этих районах военное положение? Там существует патрон мощное государство, которое снабжает оружие. Мы не объявляем войну России, но мы должны угу. создать такое положение, которое бы позволило нам полноценно сопротивляться создавшись ситуации. Но то же самое вы говорите, она не объявлена оккупированной. Ну так объявите ее оккупированной. Вы спрашиваете меня мое мнение, я говорю вот так. То есть нужно каким мужчинам зафиксировать ее Я вам статус другое скажу, территории. как экономист я могу uh -huh. сказать. Если у вас есть военное положение, если бы там было военное положение, uh -huh. то тогда мы имеем право, государство имеет право, например, приказывать частным предприятиям поскольку есть, так сказать, потребности военного положения. И частное предприятие, выполняя распоряжение государства, может отказать тем, с которыми у него экономические договора, потому что это форс-мажор военное положение. Если у вас нет форс-мажора, мы прячем голову в песок, то любое частное предприятие может сказать, а с чего это ты пришло ко мне с, с какими-то требованиями? У нас обычно у меня догов... вот как как сейчас моторсич говорит у меня есть обязательства по отношению к русским почему ты требуешь от меня чтобы я этого не делал вот если бы было военное положение то motorторсич и ее хозяин так бы не говорили и И действительно, если с экономической точки анализировать возможность в территории быть самостоятельными, и мова идет не про Донбасс, как так и мова идет про отдельные районы Луганской и Донецкой области. Это очевидно, что они не самостоятельны. и даже если бы они были свеженькие, тронутые, то они были бы не самостоятельны. А сейчас в нынешнем состоянии они единственное, что их ждет, если этот вопрос не будет решен. А теперь как решен? Это в каком-то смысле это есть загадка, задача, которую наша страна задала России. Россия была инициатором такого положения, и Россия может быть инициатором, вы знаете, это средневековой катастрофы гуманитарной, если это население совершенно не в состоянии прожить эту зиму, в том положении, в каком она есть. Значить, ніхто в мірі не скаже, що ми винувати в этом, Крім Росії. дуже странної логікою, Ніхто в мірі ця така, можливо, не зовсім зрозуміла логіка Росії. Можливо, може спрацювати так, що вони оголосять, наприклад, гуманітарну катастрофу ну, на так, цих не... територіях так, ну, і ніби що? вони отримують таке неформальне право на ці території. Отакес можеш... права ані право? сейчас і мають це право по факту э, своїх ворожонних, а тоді по факту як допомога. Ну и... тогда не должны раз у них угу. войска стоят, они обязаны помогать. Не надо, значит, не, надо в надо упор смотреть на факты, которые угу. есть. Их люди вооруженные ими, снабженные ими и инициированные ими владеют монополией на оружие на этой территории. Значит, патрон должен заботиться об этом. Если он не заботится, то он есть причина гуманитарной катастрофы. То есть, власть России в конечном счете будет судить за то, что э, они создали такую ситуацию. Без жодной поддержки этот регион самостоятельно не выживали, сказали. То есть, уже там начались голодные бунты, уже проте... протестный да, такой это, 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 Ведь вся эта территория, mm -hmm. в сущности, это городская агломерация. Да. Там очень мало... Возможности для прокормов населения. То есть пропорции между возможностями сельского хозяйства в этой территории и количеством населения таковы, что они сами прокормиться совершенно не могут. Заработать они тоже не могут. Поэтому катастрофа неминуема, если не изменится статус. Как может измениться статус? Ну, двумя путями. Либо Россия возьмет на себя, я не знаю, сколько там, 2, 3, 4 миллиона это большая территория большое количество населения. Либо Россия возьмет на себя полностью содержание. Это и не, не надо этого бояться. Она агрессор, она оккупант. Пусть и берет, это не значит, что мы отказываемся от этого. С другой стороны, либо она уходит, и тогда, если она уходит, то те вооруженные банды, которые там есть, не продержатся и недели, несмотря на все оружие, которое Тоді набросали. І тоді ми почнемо. Це буде для нас дуже тяжеле іспитання. Представь себе, що завтра Путін об'являє, що ми всі уходимо. Я вам скажу, що для, для України це буде тяжеле і цю територію і зберігати її. Тобто складається така ситуація, що обов'язково хтось або Україна, або Росія має взяти на відповідальність за ці території. Правильно, якщо от. Mm -hmm. при определенных обстоятельствах mm -hmm. я бы так сказал, знаете, кто платит, тот заказывает музыку, кто имеет вооруженную власть, вооруженную власть, тот и должен заботиться об этом населении. Ну Россия же не вызнает, что там есть войска, что это есть ну, что там ополченцы. Она я... может не не признавать, но суд, но суд э, признает это. Она може не признати, це її проблема. Тобто ми практично можемо отримати такий невизначено територію з невизначеним статусом і замороженим конфліктом, правильно я розумію? Ми повинні, перш усього, приділити це як окуповану територію. Тобто все-таки надати статус Но, для того, щоб Ну, що значить, надати, зафіксувати реальність. Угу. Це це що ми можемо дати чи ні? Не... Ну, хорошо, ми не дали, так от що де не... Вот і Да. Ані такі є. А якщо ми такий статус, от що зрештою ми отримуємо в підсумку? Це буде друге Придністров'я, але назвати цю територію Придністров'ям, який ну більш такий регіон, скажімо, більш сільськогосподарського спрямування і такий великий промисловий регіон. Ні, ні. ну Придністров'я, Чим можна взагалі порівнювати? Я можу сказати, якщо там відкриті границі, особливо морські, то для нас принципіально важливо, щоб ми були. полностью перекрыли контакт с этой территорией. Потому что это будет территория э, наркотрафика и криминального, э, криминальных всяких процессов. Поэтому это будет, да, это будет очень тяжело. Точно так, как в Приднестровье. Только проблема заключается в том, у нас не должно быть связей. Это не должно заражать нас. Если мы не можем это завоевать, а завоевать мы этого не можем, если Россия не дает нам это сделать, то тогда мы должны полностью отделиться от нее, это правда, тобто, и пусть Россия межи. терпит угу. все последствия угу. криминализации этого этой территории. То есть на вот такой период, когда действительно мы не можем вернуться в эти территории и перенести державный кордон на линию, конечно, як... и при этом очень жесткий, очень жесткий и торговый и все остальное, а население гуманитарная компонента такова, мы должны способствовать максимальному переходу населения на нашу территорию способствовать адаптации. Это не значит, что мы переселяем навсегда. Мы просто говорим, и вы временно переселитесь к нам, для того, чтобы мы могли о вас заботиться. Но я хочу вам сказать, что вовсе не значит, что если люди переселяются сюда, это нагрузка на Украину. Нет, эти люди работают, и они будут также делать вклад в, сказать, в наши доходы государства. Это в идеалистичном варианте. А чи может сегодня действительно в Украине обеспечить им и проживание, и обеспечение, социальное обеспечение, и работу для того, чтобы эти люди, так как вы говорите, работали и зарабатывали нас в свои прожития? Ваш вопрос мне напоминает Советский Союз. Не нужно, чтобы страна обеспечивала рабочие места. Рабочие места люди в стране, где существует частный капитал и частная uh -huh. собственность, должны обеспечивать себя сами. Они должны создавать рабочие места. Я вам хочу сказать, что в такой стране, как Израиль, в 60-е годы, 70-е переселилось более миллиона советских людей, и они, между прочим, социалисты по своему прошлому, ужасно беспокоились, что это будет жуткая нагрузка на Израиль. Сейчас они признают, что этот миллион сделал из бедной страны богатую. И я хочу вам сказать, кто вам сказал, что эти люди будут нагрузкой? Нет? Вовсе нет? Это будет зависеть от того, как они ну, будут работать? У нас программы, которые, скажем, были спрямованы именно на развязание этих моментов, связаны с увеличением количества mm -hmm. тимчасово переселенных людей. уже такие с... программы, я думаю, есть, но я думаю, что они, как всегда, бюрократические и неловкие, и не гидкие. Mm -hmm. Они сложные процедуры. Но я, например, могу сказать, что я всегда, как экономист, боролся за то чтобы в Украине э, поощрялся э, не малый бизнес, а мелкий бизнес, как это делается в, в очень многих азиатских странах. Это значит, что вы, если хотите попытаться что-то сделать, вам дается небольшая сумма без залога. Вам помогают э, люди сделать это. Это небольшие суммы, тысячу долларов, две тысячи долларов mm -hmm. аналог. И я вам скажу, что по всему миру это приводит к уничтожению, но ну, не бедности, но нищеты. Поэтому, кто вам сказал, что если мы не возьмемся за это дело, то мы тут не разбогатеем, а не наоборот обеднеем? Ничего страшного. Надо делать и пытаться делать. Но на какой-то период мы маем забыть про те территории, над которыми сегодня не мою контроля. Главное, не дать возможности расширивать. Вы знаете, реальная граница страны, реальная граница страны, это та граница, которую страна может защитить. Поэтому мы, я, это трагическая формулировка, которая меня совершенно не устраивает, мы должны забыть. Мы не должны забыть никогда о том, Но, что это наша территория. На период, мы не Но мы не можем их отвоевать. Против нас противостоит страна, которая, ну, вы знаете, она по вол воловому внутреннему продукту в 10 раз больше нас. А по военной силе, я не ошибусь и скажу, что она в 100 раз больше нас. Таким образом, как можно воевать? Как школьнику драться с отборной шпаной? Так не получается. Она нарушила правила, которые существуют в Европе 70 лет. И она будет наказана. И очень даже может быть, что мы получим этой территории значительно скорее, чем мы рассчитываем. И даже не только эти территории. Это как получится, если страна разваливается? Но э, в, в таком случае я хочу вам сразу сказать, что вот тогда у нас будут свои новые проблемы. Яки? Как адаптировать эти территории в нашу э, ту страну, которая будет. И, да? То есть то, что пришвидшее отременение этих территорий и такими заходами, как, например, указ президента, он также сприяет... Это несомненно. Это ставит перед... Я бы сказал, что Порошенко просто переиграл Путина. Путин вот эту изуитскую идею что я вам разорю тут эту территорию и кроме того не дам вам власти, а вы за нее отвечаете, но это бесстыдство и это бесстыдство я вам скажу, что бесстыдство не такая частая вещь в международных отношениях. Как правило, международные отношения часто бывают преследование интересов своих эгоистических, но они лицемерны по природе своей, они все-таки прикрываются mm -hmm. красивыми словами. Вот то, что я вам сейчас изложил, это чистейшее бесстыдство. Это говорит о том, что э, какой-то порог э, международной приличий России перееден. И теперь э, как раз Сахид сделала свои такие Украина. Я думаю, что это удачный ход. Но э, с учетом того, что я сказал, необходимо максимально способствовать э, слабым переезду в, Россию, в Украину, для того, чтобы Украина могла о них позаботиться. Відточити деталі потрібно ще. Ну ні. Наприклад, волонтери, може, повинні попрацювати, щоб люди, які самі не можуть переїхати, їм переїхати. Олександр Пасхавер, економіст, президент Центру економічного розвитку Богосну на нашої студії, дякую вам за такі цікаві прогнози щодо розвитку і ситуації в майбутньому Донбасі. А поки що нашим глядачам я маю сказати до побачення. Дивіться парламентський надалі. Довіряйте нам і надалі, побачите ба ще більше цікавого. До побачення.